Всем привет, друзья! Сегодня мы с вами погрузимся в мир зимней эксплуатации автомобиля. Nissan Safari, у которого установлена Webasto уже около 6 лет. На канале есть видео с полным обзором. Но есть одна небольшая проблема. Помпа у Webasto, которая качает антифриз, она магнитная и забивается мелкими металлическими такими фракциями, да, стружками. Все это как бы происходит в течение года, и каждый год перед наступлением зимы у меня уже такое, знаете, как замена колес, переобувка колес на зимнюю резину, там наклейка там второго лобового стекла и чистка помпы Webasto. Вот об этом будет видео. Минус 8. Но сегодня неплохой день, завтра уже будет гораздо холоднее. Так, включу печку. Свечи накаливаются. Так, вот, отключились. У ТД-42 давление масла наступает в течение 10 секунд. То есть это нормальная практика у этого двигателя. Все вроде выровнялось. Сейчас подождем немного, когда разогреется движок, и можно будет двигаться. Сейчас я направляюсь в Orange Garage, где в тепле с инструментами можно будет провести операцию по чистке помпы Webasto. Вот, постараюсь по мере возможности показать, как это делается. Уже набрал определенный опыт, самостоятельно уже где-то 2 или 3 сезона этим занимался. Сложно было только в самый первый раз. Так, ну что, снимаем крышку, и вот она. Как видите, практически не двигается. Вся вот эта часть, она магнитная. Вот так выглядит помпа. Опа. Смотри, какая жесть. Слушай, а это получается двигатель внутри? Двигатель чугунный же. И это нормально, да? Это нормально, это отложение. Такая вот. Это что за чудо-прибор такой? Мойка. Прикольно, нифига. А я все года ходил, там умывальник засорял. Сергею благодарность за помощь. Также продули вот эту тему. Сергей тут поделился, что на приусах, на новых, тоже такие же помпы без ремня. То есть они по такому же принципу сделаны. Ну, теперь собираем все обратно. Теперь помпа почищена, самое время установить ее на место, пока не вытек весь антифриз. Теперь переходим к тестированию. Пока находимся в теплом гараже, подал сигнал на старт, пока ничего не слышно. А вот заработало, забулькало, помпа работает. Пришло сообщение, что Webasto запустилась. Вот загорелась контрольная лампа.
Сам модуль еще не запустился. Пока ничего не слышу. Горелка не работает. Так, слышу какой-то шум. Вообще, во время запуска Webasto самые важные моменты — это где-то вот когда сама камера сгорания начинает набирать обороты. То есть, если она после вот такого шума начинает стабильно работать, то все хорошо. Если она глохнет, то, соответственно, что-то не так. И стоит посмотреть, в чем причина. То есть это может быть слабый заряд аккумулятора, может быть то, что антифриз не проходит через систему, и по ошибке температуры, по высокой температуре она вырубается. Но сейчас вроде гудит, нормально, работает, не глохнет. То есть помпа выполняет свою задачу, и ошибок не настолько много. Вообще было бы хорошо, если бы, допустим, приложение могло как бы брать вот эти данные с компьютера, то есть хотя бы какие ошибки, да, у Webasto возникают. В любом случае, ну, видимо, немцы, они такие прагматичные люди, то есть если что-то не так, езжай в сервис и, соответственно, уже на специализированном оборудовании проходи полную диагностику. Диагностику можно пройти, у нас авторизированные центры 12 вольт, по-моему, еще Самурай, так что с доступом к специалистам у нас проблем особо нет. Единственное, может быть какая-то большая очередь, если это сезон, начало сезона, обычно там конкретный завал. Ну все, в принципе, работает. Все работает. А то я уже думал, хотел показать вам, как сбрасываются ошибки Webasto. Вчера почистили помпу, сегодня, соответственно, проверочный день. Включаем Webasto и надеемся на лучшее. Производим запуск. Сообщение улетело. Угу. Слышно помпу. Также минус 8 показывает, но мне кажется, сегодня попрохладнее, чем вчера. Температура минус 11. Минус 11. Это температура антифриза. Пойдемте заглянем под капот. Там сейчас все самое интересное. Что-то пошло не так, соответственно, Webasto заглохло. Показывает, что работает. Видимо, это тот самый случай, когда нужно будет сбрасывать ошибки. Так, как снимается блокировка Webasto с помощью предохранителей? То есть сейчас я сброшу ошибки, которые находятся в компьютере Webasto, для того, чтобы он смог запуститься как бы заново, да, то есть без всяких проблем. Вот, ну, Google в помощь, соответственно, нужно нажать кнопку старта. В течение 10 секунд вытащить желтый предохранитель на 20 ампер и через 10 секунд поставить его обратно. Затем произвести пробный запуск Webasto. Ну, вроде все правильно сделал, сбросил ошибки. Сейчас делаем контрольный запуск Webasto. Подводя итоги этого видео, хотелось бы отметить, что такая процедура с помпой Webasto производится, наверное, только вот на таких старых двигателях, на чугунных, где есть какие-то вот такие металлические фракции, там коррозия и так далее. На втором автомобиле, на Toyota Corolla, тоже длительное время установлен подогреватель от Webasto. Там я ни разу не занимался чисткой помпы, то есть она работает, в принципе, стабильно и нормально. Если вам понравилось это видео, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте колокольчик, уведомления, чтобы не пропустить новые интересные видео. Буквально завтра мы выезжаем в тайгу с ребятами, чтобы поймать, ну, что поймаем, то поймаем. В общем, подробности, наверное, уже будут в ближайшем будущем. А пока всем удачи, успехов и до новых встреч!